Привет всем! Вы на канале у Татьяны Инфо. Дорогие зрители и подписчики моего канала, в сегодняшнем видео предлагаю вашему вниманию один простой и эффективный рецепт напитка. Что же это за напиток? Этот напиток готовится быстро. Не могу сказать, что он вкусный, но очень полезный. При простуде, при кашле его нужно принимать. Берем луковицу, очищаем ее. Нам понадобится шелуха луковицы, 10 луковиц. Хорошо моем шелуху. Берем литр воды и отправляем шелуху в воду. Варим до закипания. Потом делаем медленный огонь и после закипания увариваем данный напиток, чтобы воды уменьшилось вдвое. Потом настаиваем еще 15-20 минут, процеживаем, и этот напиток вам нужно выпить. Если будете пить такой напиток 2-3 дня, вы будете здоровы. Никакие болезни вас не посетят. Кстати, к этому напитку можно добавить мед, так будет вкуснее, или любое другое варенье. Понравилось видео и мой рецепт? Ставьте лайк, делитесь с друзьями, пишите комментарии. И до новых видео, и до новых встреч. Пока-пока, увидимся!